Завершение праздника раздачи жареного чучела. Садитесь традиционными тарелками. Каждому достанется свой шматочек. Девки, которые внутри не слушают, может быть, тоже на костер? Брашкой напоила, прощай, масленица, а мы тебя проводили, рогожею обредили. Прощай, масленица, вместе, прощай, масленица. Чтобы не погасла, чтобы не погасла, какое платье Слава! Завалили! Слава! Ручки опускают. Масленица, Католика, проводит тебя полицейка! Видно, голода нас накормила, жаждой напоила. Прощай, масленица, а мы тебя проводили, рогожею обредили. Прощай, масленица, гори, ясно, чтобы не погасло, гори, ясно, чтобы не погасло, гори, ясно, чтобы не погасло. Безобразие. Форму Она говорит, улетаю от вас в другие края. Улетаю, ну, более. улетай. Ну, давай. Прощай, масленица! Слава Ирине! Слава! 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 Гори, гори, ясно, поднимите руки! Гори, гори, ясно! Стала кульминация, когда она уже Кричали! Теперь жара! Очень
Что, пособники масленицы, что ли? На костёме. Дети, от костра отойдите. Вооружи мне тужи! Все свои злые дела, мысли сжигаем, новую жизнь начинаем. О. Вовчик, иди сюда. Сейчас вот это дура. Ходите под стрелой. Сейчас это упадет, а может искать. Упадет. Оператор, отойдите. Курточки. Уйдите. Синяя куртка. Вот, понял. Пойдем. Ясно, ребята, на пошли.